И всем привет, мои дорогие друзья! Сегодня я хочу открыть свой канал на ютубе. И первое видео я хотел бы посвятить одному механизму. Называется он камин. Так, ну что, приступим. Так, это будет... Вот смотрите, как он активируется. Сейчас. Так вот, огонь. Захотите выключить, нажимаете еще раз на рычаг. Стой, лагаю, извините. Так, приступаем к постройке. А для постройки нам понадобится раздатчик, липкий поршень, красная пыль, красный факел. Ну и забыл взять, так, 2 зажигалки. Так, копаем яму 3 на 2. Ставим сюда поршни. Так, забыл, извините, адский камень взять. Адский камень, вот он. Вставляем. Потом сюда ставим 2 раздатчика. Затем обходим это. Ставим, нажимаем Shift и ставим красный факел. Активируется у нас 2 поршня. Заранее поставим сюда зажигалки огнево. Да. Так, теперь красная пыль. Приступим к красной пыли, да. Возьмем любой блок, ну как мне охота лезть в этот, в инвентарь. Возьму красный, ну поняли, адский камень. Так, затем вот, ну да, 2. Теперь нам осталось только взять рычаг. Так, ставим его сюда. Нажимаем. Секунду. Вот. Вот в чем дело-то. Вот так. И выключаем. Включаем. Выключаем. Включаем. Ну, вроде все. На этом я буду заканчивать. Всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь, ставьте лайк. Всем удачи. Всем пока.